Вітаю всіх телеглядачів та прихильників спорту. Декілька днів тому у Палаці спорту Миколаївського обласного управління з фізичної культури та спорту Міністерства освіти України завершився молодіжний кубок України з рекорримської боротьби. З Сюжетом саме про ці змагання ми і розпочинаємо нашу програму. На колими одного з найкращих вітчизняних борцівських центрів вийшло понад 200 атлетів 17-19 років. Які представляли більшість регіонів нашої країни. Разом з нагородами спортсмени також виборювали місця у молодіжній збірні України. А для цього треба було показати високий рівень майстерності, який включав в себе зрілу тактико-технічну підготовку та неабиякі вольові якості. Что эти смагания проходят в Миколаєві? это свидетельство того. Перш за все, про розвиток цього виду спорту. Дійсно, в цьому виді спорту в греко-римській боротьбі в Миколаєві давно вже закладені великі традиції. Наші спортсмени це наші спортсмени чемпіони світу, учасники Олімпійських ігр. І ми дійсно на Україні маємо одну з найкращих шкіл по підготовці спортсменів з греко-римської боротьби. Миколаївські спортсмени до Кубку України готувалися дуже ретельно. І це дозволило їм успішно подолати стартову стадію змагань. Подальший турнірний шлях для наших земляків, який для переважної більшості спортсменів складався з драматичних двобоїв. І тільки кращі з кращих доходили до фіналу. Атлет вагової категорії до 60 кг парвіз Сибов свій чемпіонський шанс використав на всі 100%. Финальная была схватка, такая, ну, очень тяжелая, конечно. Но для меня каждая схватка в этих соревнованиях, я первый год по молодежке борюсь только. Для меня каждый соперник, как, как был, как, как настраивался на него, как на финал. Как-никак первый год я так с юноша перехожу. В этом. Так что на финал, ну, я на все схватки одинаково настраиваюсь, хоть слабый, хоть сильный. Можливість вибрати в первой своей спортивной карьере национальную золотую награду мав и Миколаевский богатырь Александр Гонтаренко. Я первый раз борюсь в супертяжелом весе. Вообще мой вес 96. Но так как у меня не было времени войти в форму и бороться в этом весе, поэтому я встал выше вес и очень доволен, что мои результаты, я достиг того, что я сейчас в финале. Буду надеяться на лучшее. Но соперников не знаю. Первый раз с ними встречаюсь, так же как финалист. Я тоже вообще один раз в лице его видел. Поэтому ну будем надеяться на лучшее. У финале ваговой категории 120 кг Александр Гонтаренко был близким до золота. але, на жаль, Виграючи з рахунком 4-0, не зумів втримати перевагу і програв супернику з Маріуполя Леоніду Артеменко. А в активі наших земляків також дві бронзові нагороди. У ваговій категорії до 50 кілограмів третє місце посів Сергій Земляк. Також на бронзовий підстав Пашаний піднявся і атлет вагової категорії до 74 кілограмів Артур Бедерханов. Мой физически не хватает. Надеюсь, в следующий раз выиграю. В Николаеве тренируюсь уже все. За Николаев буду тренироваться. На чемпионате, думаю, будет все хорошо. Было очень сложно. Ведь соперник очень серьезно готовился к этим соревнованиям. Ну, мне было очень тяжело. Ну, как и с, бывш... ну, с предыдущими спортсменами, это третье место. Очень были серьезные парни. Но он, как и достиг, ну, до финала, очень серьезно. Равная борьба была. Ну, в конце борьбы, ну, получается, я выиграл. Я ехал сюда за победой. И попасть в сборную страны. Потому что это моя главная цель. Попасть на чемпионат мира в Бразилию. Ну и большой, ну, больше, много старался этого достичь, тренировки. Сладко, я бы сказал, очень серьезно было. Боролся с чемпионом Украины бывшим. Я бы настраивался очень. Сильно хотів виграти, а так нормально все пройшло йому. Я сподіваюся на фінальну сторічку, а програв, виходить, третім тільки став. Плохо сухий слабо очень фізичні, треба добавлять і технічні. Підсумовуючи результати борцівських двобоїв, організатори змагань, які складний для нашої України час, зуміли провести турнір на найвищому рівні, дали оцінку в тому числі і виступив Миколаївський грекорівня. Зараз така йде боротьба, що треба весь час йти в наступ. В наступ і дуже обладати дуже добре виконанням комбінацій і прийомів. Але хто пасивно веде боротьбу, зараз практично проігрують ці зустрічі. Ну, ці накили ми зараз показали, хто не готовий фізично, і техніка відстає від сьогоднішнього дня, тим і проігрує зустрічі. последние соревнования в этом году они являются как бы отборочными. просмотреть еще раз команду юниорскую, она сейчас пополнилась сильными спортсменами э, с юношеской сборной команды. и по, по итогам этих соревнований определяется э, юниорская сборная команда на э, следующий год. Участвовали очень сильные спортсмены. В этом году собрались чемпионы мира среди юношей. Участвовал Владлен Козлюк, призер мира среди юношей Насибов Парвиз. Чемпион Европы прошлого года Евтушенко. Соревнования первый день очень был насыщенный. Очень сильный уровень этих соревнований. Можно порадоваться за юниорскую сборную. Як ви вже зрозуміли, шановні телеглядачі, греко-римська боротьба, боротьба є темою нашої сьогоднішньої програми. У нас в гостях директор Миколаївської комунальної комплексної дитячої юнацької спортивної школи номер 1 заслужений тренер України Костянтин Васильов, а також вихованці цієї школи Максим Коноваленко та Артур Бедерханов. Вітаю вас, шановні гості. Костянтине, давайте більш докладно поговоримо саме про молодіжний Кубок України, який ми щойно бачили у нашому сюжеті, і що вдалося, що не вдалося взагалі, чи виправдали надії миколаївські атлети і що далі чекає на саме миколаївських борців. Ну, 8-9 ноября в місті Ніколаї проходив Кубок України. Николаевская земля собрала где-то 190 участников Кубка Украины. Практически все команды были со всех регионов. Если подводить итог Николаевской команды, значит, первое место занял Парвиз Насибов, вторыми стали Александр Гончаренко, вот, Артем Дерханов, третьими стали земляк Сергей и Артем Матяш. Вот. Печально, конечно, э, надеялись на Манина Вадика, вот, на удовика, на пикуса. Вот. Но по Манину можно что сказать? Парень перед этим переболел, вот, э, капельницу делал и после таких э, болезней, такие нагрузки. И после схватки он потерял сознание, и дальше мы не дали, ну, чтобы он боролся. Вот. Чтобы То ну, он вышел на борьбу? Да, отборолся схватку. Стартовую схватку? Да. И потом у него начались проблемы с здоровьем? Основная схватка была, это представитель с чемпион мира в этом году, свежий чемпион мира. Ну, счет закончился 4-6, ну, после э, схватки он все силы отдал, ну, и как бы, как мы говорим, потерялся. Ну, звучание, да. вы вы решили не травмовать его да, дальше. Не травмировать дальше, потому что этот парень возлагает надежды. Вот, и он ходит в сборную страны. Но надо было немножко приберечь его. Также Максим Ковальчук, на котором мы рассчитывали, вот, не реализовался как надо. Также Пикус. Вот, Александр, то же самое. Разраховывая на то, что <Ститут> они да. выберут медали да, были бы в тройке, потому что по своим силам это им доступно. Ну, борьба есть борьба. Все случается. Вы знаете, как команда Николаевской области? Какие э, по силам? Значит, Николаевская команда заняла второе место. На это уже серьезно? Да, на этих соревнованиях. Проиграли 3,5 балла. от Киевской области. Вот. Николаев... Ну, на этих странах Киевская область заняла первое место, Николаевская заняла второе, Запорожская третье. Ну, мы вас витаем, это очень серьезный результат. Это уже не результат, это повторяются результаты. Ну. Хотелось бы лучше, когда дома проводишь, хотелось бы лучше показать, есть стороны. сторона. Костянтин, как мы уже знаем, из сюжета на этих змаганиях так же выдавался э, вед, видбир на... Э, до, до команди, збірної команди України молодіжної. І хтось миколаївців потрапив, чи ще ця стадія триває, потрапляння до складу збірної, і які змагання чекають на е, збірну України? Ну, ці соревновання дійсно були відбором на Європу в 2015 році. Вот. И, если говорить по сборной, значит, с нашей В области вошли такие ребята, в эту сборную молодежную. Это Артур Бзерханов, вот, Матяш Артем, Земляк Сергей, вот, э, э, Мартынюк. Они вот, уже есть членами сборной, и кандидатами? Они есть э, в резерве. Молодежная, кто ходит в молодежку, это считается резерв. Кадеты, они ходят в резерв. То есть молодежка входит в кандидаты, а кадеты входят в резерв. Склад сбирны еще не вызначен? Не, ну уже так в списке прислали уже до самое. Ну, я ж, э, скажу, кто есть наставники что... Миколаевских мы со сбирниками Украины? Я думаю, да, потому что в этом году урожайные ребята показали себя, много ребят вошли в сборную страны, и по мужикам, и по молодежи, и по кадетам. Так что будем думать, кто будет работать, выезжать с командой. Сегодня вы взяли с собой двух серьезных атлетов. Максима Винщие. Вчиться в школі, але вже ж багато років ставав чемпіоном України в різних вікових категоріях юнацьких. Максиме. Скільки разів ти ставав чемпіоном України і які твої спортивні плани в найближчому і не тільки найближчому, а в майбутньому? Чемпіоном України я становився три рази по різним відростам. Боролся и по старшим, и, по, и на два года старше, и по своему возрасту. В этом году выиграл последний чемпионат Украины. В дальнейшем у нас будут проходить сборы в конче Заспе. И мы готовимся на чемпионат Европы, на дальнейшие турниры, которые будут проходить в России, будут проходить в, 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 по всех уголках Европы. Готовимся активно и хотим, надеемся, на лучшие результаты. Максим, ты же выступаешь у богатырской ваговой категории. Так, да, 100 кг кілограмів актеорія на даний момент, така місія вісова. На даний момент, момент, да, це максимум, який може бути. Ось я бачив твої поєдинки і кожного разу ти давав своїх суперників за секунди. Тобто там десь 20-30 секунд ти суперник вже накидає. То ще, ще щось таке, що серйозне. Як це так? Це. природные природные сдимности, че это пустячные тренирования. Ну, Костянтин, а не... вы так уж можете сказать про Максима, как, э, скажем, скажем. Э... А Максиме что я хочу сказать, что природа надарила его богатырским здоровьем. Это прежде всего, это зависит от родителей. Вот второе хочу сказать, что очень способный парень, умный парень, схватывает все на лету. Ну немножко балует результатами школу. Что я могу сказать? Мы не можем сказать, что каждая схватка идет за 10-15 секунд. Тренера не дадут соврать, что этому предшествует очень огромный труд. И каждый день ты вынужден идти туда и работать, несмотря на травмы, несмотря на здоровье. И благодаря тренерам ты становишься, ты растешь. Это огромное спасибо и родителям, и тренерам. І всім, хто дає нам таку можливість, і кожен спортсмен по своєму сільську і вынуждает настраюватися на нього. І от этот настрой і решает в боротьбі. Хто настроился краще, тот і победил. Максим. Ти ж також був на цьому молодіжному кубку, глядачем, звісно, можливо, допомагав своїм наставникам. Ось ти бачив свою вагу, але більш дорослі хлопці, якщо б ти там виступав. Стал бы призером? как ну, сам думаешь? Свои за свои хода выступления я уже имел возможность выступать 120. Это было в Новосибирске за сборную Украины. Мы ездили на международный турнир, который проводил Карелин Александр Александрович. Вот бороться в частности. Я уже боролся в 120. Там я по личному зачету стал вторым. Я проиграл только представителю Беларуси. Русского атлета я выиграл. Я уже имею представление, что такое 120. На тот момент я был 90 килограмм, у меня случилось резкое падение веса из-за больших нагрузок. И вот с разницей в 30 килограмм я вынужден был выступать, но тем не менее я выиграл трех спортсменов, проиграл только одному. Это очень тяжелый вес и функционально надо быть выносливым. Мы над этим работаем. Ну, каждый спортсмен мряет. Выбор выбрать какие-то серьезные достижения в спортивной карьере своей. На что ты Можем мы помбриеты? Ну, как и любой спортсмен, я рассчитываю на победу на чемпионатах Европы, на коврах чемпионата мира. Ну и самое святое, что может быть для спортсмена, это Олимпийские игры, на которые бы очень хотелось хотя бы поучаствовать, а уже потом и смотреть по возможности на результат. Ну, мы, конечно, желаем, чтобы все твои мрии в тело жизни. Артур, ты выступал на этом молодежном кубке и довольно удовольствием выбрал серебряную награду. Сам, э, как вы считаете, это хороший результат или сподівався на золото? Да, я считаю, что это нормальный результат. Ну, конечно, я хотел золотую медаль, но серебро это тоже, я считаю, что нормальный результат. Взагалі, э, раньше ты выступал на чемпионате Украины? Якщо да. Если выступал, то с каким успехом? Выступал третье место, на прошлом Кубке третье место было. На чемпионате по юношам третье тоже было, второе, третье. Ты кому в финале програв? спортсмену с Харькова, Фельчаков, Ярослав. Как была борьба? Зумев ему чинить спротив. Ну, как сказать, упорная борьба была, но где-то он функциональный может быть, более подготовлен или опытнее. Получилось так, что проиграл. Константин Ищенко выстачил Артуру для золотой награды. Можно сказать так, что Артур только приехал с чемпионата Украины до 22 лет, где он занял третье место. Может быть, повлияло то, что расстояние между соревнованиями где-то две недели было, вот это раз, и подгонка веса, мне кажется, Вот це зіграло основну роль. ну Німно додають фізики. От, і над функціоналочкою треба это Ар... самое найголовніше. Артур, ну взагалі, які твої спортивні плани в майбутнє і Ближайся. що хочеш взагалі вибрати таке, щоб здивувати, можливо, не тільки місто, не тільки Україну, а й весь світ. Так скажу. За тебе. Будем тренироваться, вот хочу, будет чемпионат в конце года, ну в 2015 году будет чемпионат Украины, там тоже будет решаться, кто поедет на чемпионат мира, можно будет завоевать лицензию и поехать за сборную Украины на чемпионат мира. нам мы тебе все обожаем, и, возможно, на чемпионате света ты также спробуешь выбрать какую-то награду. Да. Ну, после этого кубка, что включили официально уже сборную команду Украины по молодежи. Сейчас вызов пришел. В кончив заспіл на 17 числа, щоб він приїхав на збори, то що він вже в збірну команду України. Ну, звичайно, ми тобі бажаємо. Лише успіхів. Костянтин, взагалі трохи більше місця залишилось до завершення 2014 року. Як стався цей рік для миколаївських борців, не тільки для юнаків молоді, а взагалі для всіх борців. І ще задоволені. Ви? Спортивным питчемком 2014 -го. Ну, что хочется сказать, в общем, э, да, основные уже соревнования прошли, чемпионаты Европы, э, чемпионаты мира, вот, и по кадетам, и по молодежи, и по взрослым. Еще остался Кубок Украины по э, взрослым. Ну, наши ребята практически на всех соревнованиях отборолись неплохо. Значит, э, на чемпионате Украины наша команда заняла третье место. Есть призеры, есть чемпионы. Вот. Это Васильев э, Владимир, вот. Там Пыслар, Дмитрий Дзюба, Сергей Савченко, Николай. Это ребята те, которые здорово выступили на чемпионате Украины. Вот. Что хочется сказать по молодежи? Я уже повторяю, повторюсь, что э, до 22 лет наша команда заняла первое место это проходило в городе Ровно, где мы имеем две золотых медали, это Мартынюк, это самый Андрей и Кучеренко Виталий, получается два серебра, это Степанов Георгий и Жабский Алексей, и две бронзы, это Ковальчук Максим и Артур Берханов. Вот. То, что касается покупки Украины, вы же сами, вот сейчас мы говорили, что одно первое, два вторых и два третьих. В общем, в общем команда наша Николаевская команда на Украине, ну, где-то, я думаю, в этом году займет где-то общее место, где-то второе, третье по результатам итогов подведений. Каждый год подводится в комитетах министерства итог выступления борцов, но ну, я думаю, с пятого, там, четвертого перескочим где-то на второе, на третье место. Ну, в общем, хочется ребятам поблагодарить то, что они здорово отборолись в этом году и настраиваются на 15-й год. Удачи им всем! Костянтин МОК дает совершенно который вы его главным борцовским центром Миколаевской области. За час основания школы тут выховано 15 майстрів спорту міжнародного класу, багато майстрів спорту Радянського Союзу та України. Декілька спортсменів виборювали нагороди чемпіонатів Європи та світу та Кубків світу. Тобто ваша Барцівська школа добре відома як в Україні, так і на міжнародній арені. Я думаю, що нашим телеглядачам було б цікаво дізнатися, де ще в Миколаєві та Миколаївській області функціонують відділення греко-римської боротьби. Адже ваша школа вона відома і так. Да, для того, чтобы пополнение было в центр, мы открывали регионы. Это в Новом Буге, там работает Бобрович Иван Иванович, вот, Веселинова, Зайченко, Гринчук там работают, два тренера, Вознесенский, Матеев работает, Ровно, Литвинчук работает. В общем, вот в таких районах мы развиваем. И в Октябрьском здесь, и на ЮТЗ, вот, и в центре, в Солянах. Вот в таких регионах развивается греко-римская борьба. Можно я тут дам, и как спортивный журналист, что есть также и в Очаковском районе. Я же Рим, да, да, да. Я сам про Очаков. Очаков и так в Очакове сейчас тренера нету. Ну, мы а, сейчас, не сейчас, сейчас очередной... ну, да, мы сейчас взяли тренера Раньше... с помощью да, председателя Очаковского это Самоукова Сергея. Витальевича, он помог. Ну, пригласили, короче, тренера с Луганска, вот, и он будет там работать. А где еще планируется открытое ведение борьбы? Есть какие-то планы? Открылось Вознесенский буквально недавно. Вот. Ну, в принципе, у нас все районы, у нас вот Доманевский район, Кривозерский район, вот в тех районах у нас раньше была борьба, а сейчас в данный момент нет. Тому ми бачимо, що географія доволі широка. Костянтин, якщо хтось з наших телеглядачів, побачивши цю програму, захоче віддати свою дитину в секцію греко-римської боротьби, що б ви порадили і в якому році бажано розпочинати заняття в таких секціях? Ну, желательно, щоб приходили діти в 10-літньому віці, Вот, потому что раньше просто можно травмироваться и потом забыть за весь спорт. Рекомендуют с 10 лет. В каких районах, допустим, у нас, я уже назвал перед этим район, и Новомбуги, и Вознесенский, и Веселинова, и Ровно, и Очакове. Это самое в Октябрьском. На вот у нас есть точки. Если люди находятся где-то в этих районах, пожалуйста. Ну, центр – это плавбассейн Соляные. В «Миколаеве», Миколаеве. еще есть несколько осередки греко-римской борьбы? Самое в месте? Есть, я же э, говорю, что ДСШ-7. ДСШ-7. Вот, это же на ЮТЗ, там Николай Георгиевич Солеев работает. Вот. Ну, И в центре у нас это в «Солянах». Хлопці, ось Костянтин Володимирович, каже, що треба віддавати дитину в, 7, в 10 років, років. зайнятися. Максиме Артуре, коли ви розпочали займатися греко-римською боротьбою? І головне від, яких, від таких життєвих радощів треба відмовитися для майбутніх чемпіонських титулів? Ну, я почав займатися в 9 років, Привела мене на боротьбу мама. Ну, отказаться было как тяжело на борьбе, но это давалось нелегко. было и радость, и слезы были, и, и травмы были, было многое. Но остаются сильнейшие, надо тренироваться, терпеть. Мы сами выбрали это, этот путь и идем к своей цели. Я начал заниматься со второго класса, это мне было 7 лет. Меня привел мой отец, мать частично была против, но все-таки так сложилось, что я не прекращаю заниматься по сей день очень сложно совмещать это с учебой, очень сложно совмещать это с таким времяпровождением, как, допустим, те же, я не знаю, посещение каких-то клубов. от этого всего приходится отказываться и идти на тренировку. каждый парень в нашем зале, каждый, кто занимается, он очень силен духом и абсолютно любого кого не назови, это очень хороший перспективный спортсмен. и я желаю всем детям Всім мальчикам непосредственно йти на борьбу це дуже мужественний і сильний вид спорту. Костянтин, ну на останок ваше, як то кажуть, останнє слово телеглядачам, що ви їм побажаєте, що, що ви їм запропонуєте. Адже в цьому році, мабуть, ми вже не побачимось. Вже програма Миколаївщина спортивна, мабуть. Про греко-римскую борьбу мы не будем рассказывать. Мы вас э, приглашаем на все наши мероприятия в 2015 году, которые будут проходить. Вот, э, желательно проводить своих детей заниматься греко-римской борьбой. Ну, и здоровья и радости всем желаю. Честно, что эфир добегает завершение. Сегодня мы говорили про греко-римскую борьбу. Я дякую нашим гостям, заслуженому тренеру України Костянтину Васильєву та юним спортсменам, чемпіонам Максиму Коноваленку та Артуру Бедерханову. Також дякую всім вам, шановні телевізачі, за те, що ви нам довіряєте, залишайтесь нами і надалі. Болівайте за миколаївських та українських спортсменів і вболівайте за нашу країну. І до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу Миколаїв.